Тепер про шахтарські справи. Сьогодні на площі біля ДКХ Павлоград-Вугілля знову тисячний натовп страйкарів. Вони чекають рішення своїх профспілок. На спільному засіданні голів ПРУП і НПГУ вирішували подальшу долю забастовки. так, як не щоб в басточують, ми підемо. І вторе, що да, я вчора вторую говорю, сидіти на шахті, треба їх ну, І Ми прийняли рішення значить, на два години блокувати трасу. Засідання затягнулося, і до лідерів прийшли представники тих, хто чекав на площі. Приймайте, рішення. – що сидять, вони сидять. Ну так на приймати його воврень. А люди вже заміж. А в мене ще ні бога. Подождіть, ви не гарячі. Діло в тому, що за кожним председателем стоїть шахта іще. И придется, когда решается вопрос, и деньгах, наверное, наверное, думает о тех, кто в шахте работает, и кто их бастует. Ну можно опять выйти еще раз сказать. Да как выйти, сейчас принято решение. Вы знаете, как на шахте принимается решение. Вы сейчас раз переголосовываете, учитывается каждое мнение. Если рот закрыл, значит он говорит, что нарушается демократия. <ганувачен> в каждом мнении учитывается. Что да, за 30 минут вы не померзнете там. Да. Сейчас пойдете и Ну 30 хвилин. Вы 10 Ну, ребята, давайте не диктовать. Сейчас уже полмира. Давайте не диктовать. Нарешті було прийнято рішення – при надходженні дотаційних грошей в першу чергу задовольнити потреби у виплатах страйкуючим шахтам. Після чого лідери НПГУ вийшли на площу. Давай. Нет значит, что? Значит, первое, мы извиняемся, что так долго принимали решение, но значит, решение очень ответственное. Приняли двумя профсоюзами. Выйти с предложением генеральному директору. Сегодня приходит сумма 3 миллиона 400 тысяч. Максимально поделить на бастующие шахты. Перечисляю. Героя космоса, Павла Радская, Замаска, Повыше. Значит, второй пункт, предупредить, что в случае значит, непринятия данного решения значит, генеральным директором, вся ответственность значит, о продолжении забастовки ложится на, значит, лично на него. Третий пункт, в случае принятой данного решения по этим шахтам приступить. на Ид Значит, только тогда, когда будут деньги, как, как мы говорили на кассе. Значит, протокола, то, что мы говорили, до сих пор еще нету. Какие там будут цифры? В Киеве. В Киеве. Киеве, да. Протокола еще нет. Вчера, значит, цифры, цифр еще не было. Но по предварительным данным там нам особо ничего не пляшет. Так что... Значит, перед этим мы собирались правком, значит, принимали решение советом председателем. Мы приняли тоже решение, но второй пункт был такой. Значит, согласно решению совета председателей, от 23 июля в городе Димитрове, пункт третий, значит, гласит так, в период забастовки э, с целью давления на исполнительную власть предусмотреть возможность блокирования путей сообщения. Значит, мы сегодня приняли перекрыть дорогу автомобильную на два часа.

Мы все пропускаем. Советские пропустили, кривоходские пропустили. Вот эти все автобусы наши. Деньги с деньгами. Мы стоят и не намного. Вы, вы не можете машины. их пропустить, потому что посмотрите уже какая колонна. Мы уже пропустили, уже не как раз. Как Только можете пропустить? Что Проезжали уже, которые были на мшине. Да вы сделайте одно колено свободное. Есть на пусть работают. Там стоят. Что ни стороны стоят. Здесь почему люди Люди есть за линии, не проходят. Обнажать вам через это. Мы их пропускаем, никаких проблем. На мосту Откуда? Откуда? нет уже Откуда? все. Да. Мост пустой. Алексей Васильевич, да. давайте и посмотрим. Давайте. Так вы такие, и вы. Как и мы, как и вы. Акція тривала з одинадцятої години п'ятдесят хвилин до 13.50, тобто рівно дві години. А на завершення про подякували всім учасникам за дисципліноване поводження та організованість. Значить, завтра в десять часов забираємося в тому же составі. Значить, протва такая. Просьба да. такая, по 40 лет. Значит, значит, предупредите, чтобы... Предупредите, чтобы завтра как можно больше людей прибыло, пришли в Паларад к объединению. 40 лет кто не есть, Желательно, кто-то с вас приехал на 9 часов. Там все люди. Значит, Виктор Греб, это председатель НПГУ шахты Волоградской, завтра будет там и доложит. Значит, что мы их ждем? Завтра возле Бедин. За час можно 40 лет даже прийти пешком.